Привет, друзья! Вы на канале про дальнобой. Меня зовут Илья. И сегодня хочу рассказать про такую криминальную тему. Да-да, криминальную. Потому что по-другому ее не назовешь. В моем распоряжении Scania, кто не знает, двери в Scania закрываются вот следующим образом. Вот ручка. И чтобы закрыть двери, нужно ручку немножко втолкнуть. Вот в таком положении, солнце светит, вот в таком положении закрыта ручка. Вот в таком положении открыта дверь. Вот так дверь сама открывается. С той стороны то же самое. Тут вот лучше видно. Закрыта дверь, открыта дверь, закрыта дверь. Итак, смотрим криминальную тему. Я это видео снимаю не как пособие кому-то, а как, так сказать, чтобы люди знали, что такое может быть. И мало ли кто-нибудь увидит и расскажет, что нельзя вообще такие замки делать в машинах. Вот как выглядит ручка Scania внешняя. Итак, что криминального? Человека можно заблокировать в машине, пока человек спит. И как это делается? Вот ручка, вот она открывается, вот так сверху отгибается. Достаточно вот сюда камень положить. Вот, палец мой застрял, ручка отогнута. Так же самое туда камень ложится. И все. И что получается? А получается следующее. Вот ручка в этом положении, дверь закрыта. С той стороны двери, мы ложим камешек или палец, вот как я показал, ну, конечно же, никто палец там держать не будет. Ложит камень. И все. И вот эта ручка из этого положения не выходит. И мы оказываемся заблокированы в своей же машине. И ничего поделать с этим уже нельзя. Конечно же, можно сказать, вот что тут такого. Опустил окно, камешек вытащил. Но водители должны понимать, особенно кто работал на Scania, аккумуляторы-то они на улице, они не под капотом. Аккумуляторы вот они, сзади. Взяли, открыли, перекусили, клемму сняли, и все. И ничего ты не сделаешь. И мы заперты. И с вашей машиной, с вашими баками, с вашим грузом люди делают все, что хотят. Вы представляете? Мне когда показали были это, я был в шоке. Мне даже страшно спать стало в этой машине. И вы спросите, что с этим делать? Как бороться? Да никак. Ничего с этим не сделаешь. И никак это не исправишь. И приходится ездить. Хорошо, что, так сказать, никто не знал об этом. И мало кто знает действительно. Но знающие люди даже ради шутки вот так вот могут подойти и заблокировать человека в его же кабине. Вот. Вопрос такой очень серьезный. Опять же повторюсь, это не призыв к какому-то действию. Это наоборот предостережение, что вот такая вот ситуация в Scania присутствует. Поэтому даже ничего не посоветуешь здесь и ничего не подскажешь. И конструкторы очень сильно лоханулись, создавая такую систему замка, которая привела вот к такой ерунде серьезной. Все, это все, что хотел показать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи!